то у меня получается раз, два, три, четыре. Если брать от цепи, то это второй. Не знаю, видно? По идее должно быть видно. И вот так немножко ходит. Люфтит где-то миллиметр, ну, полмиллиметра люфт. А вот так миллиметра два получается люфт. На всех остальных такого нет. Эти все жестко стоят. Еще самый дальний вот этот люфтит вот так, вот в такой и вот в такой плоскости тоже вверх-вниз. Две штуки. Но этот давно и чуть-чуть. А этот недавно и очень сильно. Видимо, под замену. Чем чревато вот такой вот люфт вверх-вниз, ну, небольшой, но не видно так. Ну, в основном вот такой. Остальных такого нет.